Доброго дня, мене звати Олег Кращук. в ефірі онлайн-конференції на інформаційному порталі АдроНИС. Сьогодні у нас в гостях голова ради директорів Асоціації Асоціації Сеніспільних України Баку да Олександр Гладисович. Олександр, Олександр, Олександр. Олександр, Олександр. Гладисович, доброго дня. дня. Вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні ми будемо <скур> говорити про курятину. про якість цієї продукції, і, і імпорт, експорт, і можливість виходу і перспективи розвитку цієї галузі. Перше питання до вас таке. Нещодавно ЗМІ досить активно обговорювалася тема про те, що уряд хоче на законодавчому рівні регулювати вміст вологи. І пропонувалося зниження рівня вмісту вологи в курятині з 10 до 3-4%. На якій стадії перебуває розгляд цього питання зараз? Це не правительство, це міністерство аграрної політики. Розрабатувало такий гост, історія ось слідує. Україна зараз. гармонизирует законодательство с Европейским Союзом. И одна из целей задачи этого ГОСТа была о том, чтобы гармонизировать законодательство. Принципиально он все проблемы решил, за исключением одной. Это называется физиологически связанная вода. Это чисто технический термин. И не 10% раньше на Украине этот показатель вообще не контролировался. Он контролируется только в Европейском Союзе. И там в зависимости от способов охлаждения мяса их три. Во всем мире, в том числе и на Украине, это воздухом, это воздушно-капельным и за счет занурения, то есть в ваннах охлаждается водяное. В Европе прописаны, в зависимости от каждого вида переработки птицы, да, охлаждения его. То есть записаны три показателя. Показатель, который касается воздушного охлаждения, это 1,5%, показатель, который смешанный воздушно капельной 3,3% и показатель, который касается водяного охлаждения, 5,1% связанной воды. Еще повторяю, связанная, это технологическая, это не добавленная никакая, это та, что связано с технологией охлаждения. И мы настаиваем на том, чтобы применена была, так как законодательство надо гармонизировать, именно эти европейские параметры, которые работают во всем мире, в этом ГОСТе. А по проекту этого ГОСТа был один параметр, 4% то есть еще раз повторяю, полтора, три, три, пять и один, в зависимости от видов, это правильно, это профессионально. Европейский Союз в течение двух лет проводил экспериментальную базу и ввел эту нормативу, записал его в директиву Европейского Союза. И наше было предложение сделать так, как и в Европе. Но у нас иногда есть ученые, которые далеко оторваны от жизни, и они предложили свою украинскую ноу-хау, которая совершенно безграмотна и одним производителем дает преференции, у кого есть такое, вместо полтора процента давайте 4, а тех, у которого реально 5, дайте, дайте те же 4. Мы свои как бы дали предложения, провели также эксперименты по всем нашим предприятиям, и сейчас он находится в Министерстве экономики, пока на стадии принятия. А, и вы учуете, тихий, и в Украине вы пытаетесь... мы подходим так же как и в европе мы говорим не надо ничего выдумывать то что пытаются выдумать украинские ученые которые к сожалению далеко отстали по от технологии нашего развития и э, мы говорим давайте при... примем опыт европы куда мы идем на сегодняшний день и гармонизируем этот гос так же как он в европейском Союзе. это примерно как мы с вами должны говорить одним языком. Если вы говорите языком английским, а я говорю на языке Гвинеи а папа, то мы друг друга не слышим. Поэтому цель гармонизации сделать так, чтобы мы друг друга понимали и были одинаковые, адекватные условия во всех странах, которые занимаются этим производством. Вот что про украинскую курку? Насколько... Чезняни виробники обеспечивают внутренний попит. И чем можемо мы импортировать українську курку на Экспорт, Экспортировать. Э, так, На Ну, чтобы вы понимали, на сегодняшний день наш, прежде всего, я понимаю, аудитория это и наши потенциальные покупатели, это жители страны. Я хочу просто дать понятную короткую информацию. Мы сегодня полностью обеспечиваем все потребности внутреннего рынка. Производим в этом, в этом, году произведем миллион двести тысяч тонн мяса птицы хорошего высокого качества и экспортируем мы только то, которое уже не продается на украинском рынке. То есть тот излишек, который сегодня потребитель не в состоянии покуп, покупать, он всегда его право купить ограничено его кошельком, это значит покупательная способность. На Украине она крайне низкая, к сожалению, это не мои слова, это данные всех экспортов. И поэтому мы сегодня потребляем на душу населения 24 килограмма мяса птицы. Это примерно уровень потребления развитых стран Европы. Мы все время наращиваем объемы производства. И основной сейчас вектор будет то, что на Украине уже не будет востребовано, мы отдаем на экспорт. Приблизительно в 2000... И приблизительно точно. В 2012 году мы экспортировали 80 тысяч тонн, в 2011 – 50 тысяч тонн. В этом году мы планируем экспортировать 140 тысяч тонн. Но мы добавляем на рынок 160. То бишь, украинский потребитель может быть абсолютно спокойным. Все, что здесь, на Украине, будет необходимо, прежде всего, основной наш, наша цель и задача – это накормить сегодня на полный, Сколько будет необходимо, столько мы в состоянии сегодня дать на этот рынок. А экспорт это у нас возможность ту дополнительную продукцию, которую мы сейчас добавляем на рынок, реализовать. Кроме того, это и поступление валюты в страну, это очень важно. У нас отрицательная сальда платежного баланса, это большая проблема Украины, вы знаете, одна из главных проблем. И там более 10 миллиардов долларов эта сальда имеет отрицательное. это значит и сложности с национальной валютой, как ее удерживать. Поэтому один из важных макроэкономических показателей ⁇ это увеличивать украинский экспорт. И мы в этом сейчас активно участвуем. Наращиваем объемы и вводим валюту в страны. Какие остальные страны? 23 страны мира ⁇ это и страны СНГ, это и Африка, это и Азия. И часть мы уже экспортировали даже в Соединенные Штаты. То есть это большой, большие регионы, хотя можно сказать, что основные страны, куда мы, наверное, вектор будет украинского экспорта, мы будем наращивать еще в 1,6 раз за 5 лет увеличим объем производства мяса, это в основном страны Африки и Азии. Сейчас подписаны контракты из Саудовской Аравии, мы работаем с Арабскими Эмиратами, Катаром, активно работаем с Иорданией, все страны СНГ, Россия, Казахстан, Белоруссия, Грузия, Армения, Азербайджан. То есть большая география поставок. Это 23 страны, думаю, в этом, в этом году будет около 30 стран, куда мы будем экспортировать. Если мы сразу переходим плавно к вопросам качества продукции и безопасности, то у нас было три комиссии из Европейского Союза ветеринарных, у них есть комитет САНКО, так называемый и о нашей продукции дали самую высокую оценку. И главное о том, что открыт рынок европейского сегодня союза для поставки продукции птицеводства, как мясо птицы, так и яйца. Это основной показатель, о да, котором мы можем говорить, уже не только на нашем уровне, да, не только на уровне там, стран Азии, Африки, СНГ, а и на уровне Европы, как самого жесткого законодательства по качеству и безопасности. Украинская сегодня продукция признана, полностью отвечает всем нормативам по качеству и безопасности, всем требованиям европейских регламентов. И поэтому, думаю, уже в этом году первая продукция наша будет поставлена в страны Европейского Союза. От, власне, хотіла вас запитаться про експорт української курятини до Європейського Союзу. Е, називають різні терміни, коли можуть початися поставки. За вашими прогнозами, найімовірніше, коли це... Ну от, е, останній документ, который подала Государственная ветеринарная наша служба, э, мотификация в Європейський Союз. і як тільки буде на сайті Європейського Союзу відкрита страна Україна, в цьому плані, это я думаю в течение місяця. І вже буде все, всі процедури, полностью согласованы и мы можем поставлять. Есть, путают зачастую люди поставки в Европу и ассоциации с Европейским Союзом. В чем тут разница? Очень заинтересованы в ассоциации. Почему? Потому что там есть принцип квотирования, нам выделена квота определенная, 20 тысяч тонн, и в рамках этой квоты существует нулевая ставка таможенной пошли. Если Украину примут в ассоциацию уже осенью, тогда будет хороший экономический для нас резон. Почему? Потому что Европа очень жестко защищена сегодня смешанными ставками таможенных пошлин. Там очень высокие ставки, они защищают собственный рынок. Украина, когда входила в ВТО, мы практически сдали все позиции, имеется в виду по Мы обнулили свои ставки практически, до 10% оставили всего-навсего. А в Европе это смешанная ставка, то бишь. Если вы хотите завести филе в Европу, да, то там написано, ставка такая-то, но ну, не ниже 800 евро на тонну. То есть сразу, моментально вы получаете ставку таможенного 800 евро на тонну. И это почти 30% получается от стоимости. Это говорит, как можно конкурировать сегодня с нашими коллегами европейскими, когда четко защищен внутренний рынок в Европе. А ассоциация дает право производителям. Так работают бразильцы с Европой, у них есть квота 300 тысяч тонн, в рамках этой квоты нулевая пошлина э, таможенная, и они спокойно экспортируют. Если э, сейчас Украина открывается как третья страна, то есть нас откроют и говорят, вы можете поставлять. Но экономика этой поставки очень серьезная. Очень тяжело конкурировать при таких защитных ставках таможенных после в Европейском Союзе. О качестве я не говорю, нет проблем. Ни по мясу, ни по яйцу, ни по яичным продуктам, ни по мясным продуктам нашим. Все уже четко сертифицировано. Я могу сказать, наши предприятия основные те, которые будут экспортерами, в том числе они сертифицированы по всем международным стандартам, это ISO и 9001 и 22000, и работает программа по безопасности HAZ, так называемая, критические точки. И поэтому, более того, те современные предприятия наши сегодня, они по своему техническому оснащению выше, чем наши европейские аналоги, потому что мы используем последние достижения современные. Те, що є і в Америці, і в Європі, себе і працюємо. Ну, Я вам хочу сказати, якщо говорити о себестоїмості, о вертикальной интеграции, она лучше, чем наші колеги там. Я нагадую нашим глядачам, що у нас у студії голова асоціації голова ради директорів Асоціації Союз Птихівників України, Бакуменко Олександр Борисович. Наші глядачі можуть телефонувати до нас в прямий ефір, ставити запитання. Телефон студії 278-80-70. Гадуєш телефон студії 278 80 80, Якщо ви телефонні дзвінки, ви можете телефонувати. Також е наші читачі порталу Агронью залишали свої запитання у нас на інтернет-сторінці. От я зараз зачитаю вам деякі запитання. Пан Петро залишив. запитання. У ЗМІ багато про іноземну курку. Чи дійсно можна знайти імпортну курятину в Україні? І для чого імпортувати, якщо ми і так багато виробляємо? Хороший вопрос, спасибо за такий питання. Первое, думаю, в системі торговлю ви її не знайдете. В основному це низкосортна курятина, которую я, вернее, даже не курятиною називати, а продукция низькосортна, это м'ясомеханическая обвалки. Это каркасы, это субпродукты, которые поступают на украинские отдельные мясокомбинаты и мясокомбинаты из нее производят свою продукцию. Практически на потребительском рынке на сегодняшний день за счет чего мы сегодня так спокойно это говорим, потому что мы пришли к потребителю с охлажденной курятиной с великолепным ассортиментом более 25 видов ассортиментного ряда, который мы выпускаем. И своими торговыми марками. Вы сегодня, заходя в любой супермаркет, можете, как потребитель, выбрать то, что вам нравится. Если вы хотите наша ряба, пожалуйста, наша ряба. Хотите знат на корку, купите знат на корку. О чем это говорит? Мы говорим об уважении к своему клиенту, к потребителю, идем к нему лицом. Если какие-то вопросы в качестве возникают, он знает, куда ему обращаться, как производителю. Это хорошая мировая практика, которая показывает о том, что, что производитель уважает своего потребителя и э, разговаривать с ним на вы и, и хорошо для него понять. Это не дешевые вещи, разработать такие торговые бренды. Э, для чего нужна реклама? Чтобы потребитель мог отличить одного от другого. И на украинском рынке очень жесткая конкуренция. У нас более, э, ну, по крайней мере, очень крупных 10 холдингов, которые конкурируют между собой и имеют каждую свою торговую марку. А потребителю это только очень выгодно. Почему он может выбрать то, что ему нравится? то качество, которое ему нравится, а, то особенность, которая представляет отдельное любое предприятие. И поэтому а, это правильно, это нормально. Ну, если вспомнить времена 2000 год, 98 год, когда лежало практически отечественное мясное птицеводство, просто работало две фабрики в стране и производилось а, 37 тысяч тонн всего. Мы сегодня производим миллион двести, чтобы вам понятно было уже цифры, более чем 40 раз увеличили объемы производства. И тогда этот американский карачок на нашем рынке не имел никакой альтернативы. Человеку не было из чего выбрать, он покупал то, что было. Сегодня, приходя в магазины, уже я рад за наших э, сограждан, я рад за что, что у человека есть право выбора, человек может купить то, что ему нравится. Вот это самое важное. И поэтому импорт нужен или нет, думаю, нет. Но мы в ВТО, на сегодняшний день, есть товаропотоки туда или сюда. Единственное самое важное, чтобы этот импорт заходил по правильно, платили с него налоги в бюджет и качество его соответствовало заявленным реквизитам. Вот это очень важно. А в основном мы будем конкурировать, и я думаю, самое главное, пускай не переживает в магазинах его Это он идет только на мясокомбинаты, и там перерабатывается, делается колбаса, сосиски и так далее. Алло. Я нагадую, що телефон нашої студії 278-80-70, якщо у вас є питання по якості курятини, можете телефонувати Олександр Дорисович на них відповість. Алло, У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго дня. Алло, добрий день. Олександр е -е, Борисович, мене звати Анна, я з Києва. мене цікаве таке питання. От останнім часом дуже багато з'являється торговельних точок, де продається курятина та тобто, бумату фермерського виробництва, тобто не невеликий господарств, ну трошки менше. Сіроска, чи взагалі можна довіряти таким підприємствам, бо вони говорять, що у них більш екологічніша ця продукція, більш якісніша. А ви, як фахівець, можливо, можна якось порівняти цю продукцію великих великих і маленьких фермерських? Чи можна не боятися її купляти, вживати? Дуже ну, uh, uh, вам дякую. Uh, да, спасибо вам за вопрос. <кхем> Знаєте, що я можу сказати одно? Uh, uh, качество, на яке проходять? Ветеринарной проверке, у наши все предприятия работают государственная ветеринарная служба, и каждая партия, продукция отслеживается, берутся с нее все анализы и так далее, она абсолютно безопасна. И если эти точки сертифицированы, и если они находятся под ветеринар ветеринарным контролем, то я думаю, качество должно быть нормальное. По поводу того, что говорят она лучше или хуже, но ну, это на совести того, кто говорит. На самом деле я бы таких отличий не делал абсолютно, потому что, знаете, часто, вы хороший вопрос задали, на рынках я бываю, захожу и вижу, продается, говорят, это моя частная курица, ее вырастила, я вижу, что это несушка уже та, которая давно отнеслась, мы ее продаем, как несушку в живом виде бывает, люди ее докармливают кукурузой, она более желтеет и говорят, это я вырастил в домашних условиях. Ну, бывает и так. А бывает действительно, сегодня в частном секторе достаточно эффективно. Мы даем и комбикорма туда, и племенную свою продукцию. И люди выращивают достаточно хорошую птицу. Самое главное, чтобы ее не покупали, если она где-то на земле продается, не в установленных местах, если это на рынке, если это там, где под системой государственного ветеринарного контроля, то продукция должна быть безопасна. Дякую да. Да. Еще одно запитание на сайте нашему, Агроньюз. Питання від пана Інокендія. Питання таке: чи не поступається українська курятина за Ну, власне, про це ми вже ж Абсолютно не поступається. Я ж вам сказав, і про європейську атестацію наш. Боле того, знаєте, Україна говорить: "Ми б не були такими хорошими, якщо не були такими бідними". А в зв'язку з тим, що завжди було недостаток ресурсів, щоб внести більше там мінеральних добрив в землю в українську, да, там средств захисту и всяких химикатов, то наше зерно сегодня по качеству очень высокое. А мы в своих кормах используем только отечественную кукурузу, в том числе и сами выращиваем пшеницу. И поэтому вот качество кормов у нас повыше. И поэтому вот в связи с этим даже продукция более экологически безопасна, чем она в других странах. Больше того, еще подчеркну, украинское ветеринарное законодательство, оно одно из самых жестких в мире. У нас запрещены к применению гормональные препараты, стимуляторы роста, которые разрешены в Соединенных примеру, Штатах Америки. У нас это запрещено. Мы этого не используем. Поэтому можете есть спокойно и как один из показателей я могу вам сказать, моя семья все есть нашу продукцию То есть Дети, я и жена. Я нагадую, еще раз на дачам, что телефон нашей студии 278-80-80. Если у вас есть вопросы, У нас есть вопросы. Доброго дня. Алло, доброго дня. Мене звати Роман, я вам телефоную з Миколаєва. Хочу задати гостю питання. Скажіть, будь ласка, які прогнози щодо коливання цін з курятами і з чим це може бути пов'язано? Дякую. Дякую спасибо за вопрос вам. Спасибо большое. Могу вам сказать такое. Первое. При серйозных колебаниях цен на зерно, следовательно, на камбикарма, они в структуре себестоимости занимают более 60%. Тем не менее, в течение последних двух лет на Украине. Мы практически ни на одну гривну не подняли цену на свою продукцию. Вот уже два года существуют стабильные цены на мясо птиц. Хотя на 20% практически в первом квартале этого года выросли мировые цены, в том числе и на Украине, на зернофураж. И думаю, что до конца этого года, если не будет никаких фосмажоров, цены на мясо птицы повышаться не будут. То, что касается пищевого яйца тоже мы тут то здесь сезонные цены, вы знаете, сегодня она, цена ниже себестоимости. Если себестоимость около 6 гривен, отпускается цена спецфабрик, сегодня 4 гривен. Придет сезон уже туда к осени, цена поднимается вверх. А в целом, если брать среднегодовую цену, и на яйцо она также будет стабильна. Почему? Потому что на Украине сбалансированный способ и предложений. И на сегодняшний день, я думаю, что прежде всего производитель не Тай, у нього бажання підвищувати серйозну ціну, якщо тільки його до к цьому не стимулює ринкове умови. Поки я думаю, надійно до кінця цього року я не бачу яких-то причин для підвищення ціни на м'ясо сопціцю. Дуже дякую за розмову. Як піпцмог можемо сказати, що українська курятина якісна, її можна купувати, вона нічим не поступається європейським стандартам, вона відповідає всім я... системам якості продукції. Я нагадую, що на нас в гостях був голова ради директорів Halo? Асоціації. Ой, перепрошую нас ще телефонний дзвінок. Алло? Да, Алло, добрий день. Запитання до пана Олександра. Я на бренди інформаційна агентства УНЯН. Я б хотіла уточнити, по-перше, ви казали, що через місяць вже з'явиться Україна на сайті ЄС. Тобто, чи маєте ви на увазі, що вже через місяць Україна зможе поставляти свій товар до країн Європейського Союзу? Да, спасибо. Вы правильно поняли. Как только мы появляемся на сайте Европейского Союза, мы имеем право на поставку мяса птицы в Европу. Все процедуры со стороны Украины пройдены. Как проверка производителей, так и проверка государственной ветеринарной службы на предмет соответствия ее требованиям Европейского Союза. Спасибо. А можно еще уточнить, какой объем производства вы прогнозируете в 2012 году? Не слышу. Повторю, пожалуйста, запитание. Какие прогноз у вас щодо вредных прокуратурных о 2013 году? В 2014 В 2013 году, пожалуйста. Если мы говорим о 2013 году, будет 1 млн, 200 тысяч, это плюс где-то 140 тысяч к прошлому году, 150. Если говорить о 2014 году, это будет где-то 1 миллион 300 тысяч, еще 100 тысяч плюс. Дякую. дякую. Ще в нас немає більше телефонних дзвінків. Будемо завершувати нас розмову. Я нагадую, що в нас в гостях був голова ради директорів Асоціації Союзу Тахівників України, Бакуменко Олександр Борисович. Дуже вам дякую за розмову. Дякую.